Друзья, приветствую! Сегодня нож из российской нержавеющей стали 110К18 МШД. Вот, вчера я, провел канатный тест. Канат джутовый 22 миллиметра. Вот, усилием до 7 килограмм на весах. Вот, и сегодня я хочу показать колбасный тест, так называемый. Вот, чтобы было понятно, что 7 килограмм на весах это совсем... То есть это нож еще остается достаточно острым. Вот, и он вполне может резать колбасу. И сегодня мы, это посмотрим. Вот, сейчас быстренько вот так покажу, какой он из себя. Нож с плашками, заполирован с обеих сторон. Плашки откручиваются. Вот. Заточен на 32 градуса. Вот вполне достаточно 32, потому что, я еще в поисках. Вот, раньше я тоже и 30, и 32 пробовал, потом, поддался всеобщему такому мнению, что нужно примерно на 36, а даже и больше, и на 40 градусов есть режут. Вот, однако я вернулся. Все-таки чем тоньше, тем легче резать. Ну а здесь уже дальше зависит от износостойкости самой стали. И вот здесь показал тест, что вполне, в принципе, нож достойно выдержал. Ну а сейчас порежем колбаску. Колбаса докторская от птицемясокомбината Каневской. Колбаса до сих пор, хоть в ней много разных уже добавок повсеместно, и в других колбасах тоже, но более-менее еще колбаса, которую можно есть. И вот смотрите, вот видите, кончик, он острый. Я специально кончиком не режу, а режу серединой, там где резался канат. И видите, вот он вполне, нож еще справляется с такой задачей. Так что 7 килограмм, где остановились на весах, это вполне еще он даже нож, который еще острый, который еще рано даже подтачивать. Вот. Так что вот так. Спасибо за просмотр. Всего хорошего. До новых встреч.